По предприятию «Чистое место» за прошедшую неделю и на данный момент предприятие работает согласно графика, мусор вывозится, согласно договору. По договорам за субботу и воскресенье было пройдено 229 квартир, заключено 33 договора, 50% отказ. По частным предпринимателям пройдены 5 улиц, это Кропоткина, Казацкая славы. Бульвар Свободы Франко и Заводская. До 1 апреля дан срок на перерегистрацию и заключение новых договоров. На данный момент никто из них не пришел, не, не сделал, не заключил договора. Это касается малых архитектурных сооружений, потому что большие магазины, они все заключены договора и платят, постоянно платят. Вот такие ситуации. Как говорил 95-й квартал ничего не поменялось. И по поводу тех, кто выносит мусор и не оплачивает, есть два варианта. Первый, во-первых, мусор сваливается возле мусорных ящиков, если я правильно да. понимаю. Значит, надо подключаться будет сотрудникам, работникам ПЖРО. Мы семинар провели по составлению протоколов, в том числе по 152 статье Кодекса Украины об административных правонарушениях за нарушение правил благоустройства. Работники чистого места также имеют право? Да. В этой, связи, в этой связи надо будет вместе составлять протоколы, штрафы там приличные, если не ошибаюсь, от 850 до 1700 гривен. Это деньги идут чисто в бюджет города Желтой Воды. Протоколы такие составлять, и это будет правильно вообще здесь. Без мы вариантов. дали срок до 1 апреля. 1 апреля мы будем ходить вместе с э, КПДЖ, вместе, я думаю, что дадут нам человека из полкома, да. от милиции, и будем составлять да. эти акты. 5 дадим человеку, потому что это будет выгодно. 10 протоколов, 10 постановлений, это почти 17 тысяч штрафов. 100 – это 170 тысяч. Но это достаточно приличная сумма, которые идут в бюджет города. И по поводу договоров. Значит, у вас там есть по найму, я так понял, юрист, юрист грамотный. Пусть обратит внимание на гражданский кодекс раздел, который называется «Публичные договора». Публичные договора, там они предполагают, скажем, тариф есть, все, деньги взыскиваются. У водоканала тоже не все имеют договора с населением. Но тем не менее, если счетчик стоит, фактически услуга потребляется. А также с электросетями, кто не знает. У электросетей тоже договоров не у всех есть. Тем не менее, если потребляется фактически услуга по тарифам, которые утверждены либо НКРА, либо решением исполкома, в данном случае люди обязаны за это платить. Это относится к публичным договорам. Есть, Сергей еще по поводу ящиков которые будут иметь крышки и по поводу все-таки эксперимента с сеткой давайте двигаться вперед мы больше всего что по поводу ящика с крышкой завтра ну, максимум в среду мы сделаем репортаж и поставим на молодежном этот ящик для ну, осмотра как он будет себя вести по поводу сетки мы тоже разрабатываем сейчас совместно с председателем ОСББ Буденного 22 разрабатываем этот проект. Я думаю, что в ближайшее время, день-два, будет у вас письмо, что мы хотим сделать. Я наблюдал, действительно, есть случаи, когда водители проезжающих автомобилей складируют в ящики чистого мистера для твердых бытовых отходов мусор, который относится к строительному мусору. Да, действительно, это так, который является крупногабаритным, и, в общем-то, за этот мусор совсем другие Тарифы предполагается По пожиро вы договорились там все нормально запускаете, Без нет вопросов Пока уже, нет. Да? Все отлично.